«Вот уж снег последний в поле тает». Стихотворение Алексея Толстого. Вот уж снег последний в поле тает, теплый пар восходит от земли, и кувшинчик синий расцветает, и зовут друг друга журавли. Юный лес в зеленый дым одетый, теплых гроз нетерпеливо ждет. Все весны дыханием согрето, все кругом и любит, и поет. Утром небо ясно и прозрачно, ночью звезды светят так светло. Отчего ж в душе твоей так мрачно, и зачем на сердце тяжело? Грустно жить тебе, о друг, я знаю, и понятна мне твоя печаль. Отлетела б ты к родному краю, и земной весны тебе не жаль.